Приехала такая машина. Вот замена ремень ГРМ. Вот 8-клапанная. Так, Гранта 8-клоп. Чтобы поменять ремень ГРМ, для начала мы делаем, откручиваем кожу ремня ГРМ. 4. Раз, два, 3, 4. Откручиваем их. 4 гайки, 4 болта. Ну вот, сняли мы переднюю крышку, 8 болтов. Вот, снимаем, откручиваем нижнюю теперь крышку. Потом задираем домкрат, откручиваем колесо и откручиваем вот этот шкив. Шкив коленвала. Так, сняли колесо, открутили вот эту защитку. Теперь откручиваем вот этот шкив. Вот, его откручиваем, там на 17 гайка. Снимаем его и снимаем защиту. Ну вот, открутили мы шкив. Вон ремень. Открутили шкив. Вот. Достали оттуда вот эту вещь. Вот этой стороной к ремню. Вот так. И все. Вот так получается. Все, откладываем в стороночку. Достаем вот эту вещь. Защита. Закручена на 3 болтах. Раз, два, 3. Вот 3 болта. Вот эта шайбочка вот сюда. Все. Далее расслабляем мы натяжной ролик и снимаем ремень ГРМ. Вот. Потом откручиваем мы вот эту. Так. Да, откручиваем мы потом шестерню распредвала. Для того, чтобы снять шестерню, потом снять вот этот кожух. Для чего это делаем? Для того, чтобы поменять помпу. Ну вот, ослабляем мы, не снимая ремень ГРМ, на 17 болт шкива. Потом ослабляем мы натяжной ролик. Вот. Ослабили. Теперь мы снимаем ремень ГРМ. Ролик под замену все равно. Его тоже мы убираем. Вот так вот. Вот. Ролик. Тоже второй. Болт и гаечку оставляем. Вот и снимаем ремень ГРМ. Вот так вот. Вот новый лежит. Все, теперь мы снимаем шкив, который заранее открутили. Вот. Шпонка. Не потерять шпоночку. Теперь мы снимаем кожух пластмассовый вот этот вот, чтобы снять помпу. Ну, прежде чем это все сделать, снять, перед снятием помпы, нам надо слить водяное охлаждение. Вон он болт. Не видно, да, отсюда. Вон он, вот он. Итак, для удобности, чтобы слить водяное охлаждение,
надо открутить катушку, снять бронепровода, отсоединить провод. И вон он болт. Вон он. Его берете и откручиваете на 13. Вот такое приспособление сделал. Штуцер, шланга накручивается туда и потихоньку сливается. Ну все, тут на 3 болтах она держится. Вот так снимаем ее. Да, отсоединяем. Так. Так, сейчас отсоединю. В принципе, вот она снимается уже. Все. И вытаскиваем. И откручиваем помпу. Ну вот, открутили мы 3 болта. И снимаем помпу. Вот. ТЗА. Будем ставить новую. Будем ставить вот эту. Все это бэушное. 40 с лишним пробега. Все. Обезжириваем, зачищаем, ставим новую помпу на герметик. Я ставлю на герметик. Да. Вот. И все, собираем в обратном порядке все. Ну вот, установили мы новую помпу. Вот, на герметик. Вот. Все, собираем, ставим вот эту защиту. Вот так вот. Все, закручиваем. Раз, два, три. Так, установили мы шестерню. Далее, чтобы поставить ремень ГРМ, надо выставить метки. Вот первая метка. Сейчас. Вот она, первая метка. Вот язычок. Метка должна совпадать с этим язычком. Далее, это распредвал. Далее выставляем коленвал по метке. Так. Сейчас. Вон она метка. Вон она. Точечка. Это раз метка. И вон он. Ну, наплыв, вон он. Риска. Должна вот эта точка совпадать с той риской. Вот так вот. Вот. Выставляем и надеваем ремень. Так надеваем, чтобы не соскочила метка ни коленвала, ни распредвала. Ну вот, установили мы ремень ГРМ новый. Вот, натянули мы ролик. Вот эта метка должна совпасть с выемкой. Вот, теперь мы что делаем? Теперь мы проверяем. Я всегда делаю пару оборотов. Ставлю. И прокручиваю 2 оборота. Тем самым проверяю, все ли у нас метки совпали. И все, он прокручивается, все четко. Там метка совпадает. Снизу метка тоже совпадает. Вот. Еще разок прокручиваю. И все, и собираем, устанавливаем крышки. Так, где она? Угу. Да, все четко. Да. Отлично.
прокручиваю, 5-я скорость. Вот, и вот так прокручиваю. Все, можно собирать. Дальше устанавливаем мы вот эту крышку. Вот. Ремень не съезжает, ничего, все четко. Все. Устанавливаем. Все, закручиваем. Вот. Ну все, установили мы крышку. Ремень натянутый. Теперь устанавливаем мы шкив ремня. Вот так вот. Вот это мы ставим вот этой частью к ремню. Вот. Неудобно одной рукой. Вот, устанавливаем туда вот. И вот этот шкив. То же самое. Вот и еще один такой момент, как натягивать, как говорится, самонатяжной ремень этого генератора. Вот, его натягивают как на велосипеде цепь, как говорится. То есть получается, ставишь ты сюда, ставишь на кондиционер вниз, заводишь его под низ, как положено, и накидываешь сюда, получается, накидываешь его как на велосипед. Накинул, поставил колесо, 5-я скорость, колесо задратое, и потихоньку ногой вот так прокручиваешь его, чтобы, как говорится, ремень, вот видите, он крутится, чтобы ремень наделся на шкив. И все. И все, он вот так надевается, щелк, и ремень установлен. В принципе, все, машинку собрали. Сейчас я сниму колесо, установлю там защитку. Даже колесо, наверное, не буду снимать. Прикручу вот это вот. Вон. И, в принципе, все. Установлю колесо, закручу, и первый запуск будет. Ну вот, все четко стоит. Ремень на своем месте. Ролик все в идеале. Все, машинка сделана. Сейчас крышку поставлю. Все. Ну все, машинка готова.